куда-то спешит из руки, что богиду себя не дает, из желудка, что все время жует бутерброд. Еще есть нос, он всегда впереди. Может по запаху что-то найти. Рот говорит и жует иногда. Ухо про все знает все и всегда. Сердце про отдых забыл и покой, стучит день и ночь словно дятел весной. Пока они вместе работают дружно, к доктору им обращаться не нужно. Но если поссоришься, это беда. Смотрите, что может случиться тогда. Вдруг возгордился в теле нос, поднялся вверх, чуть-чуть подрос и говорит. Ну что, ж, друзья, от вас скрывать не стану я. Я в теле самый важный. Такой из вас не каждый. Куда ты, братец, не пойди, а оно все время впереди. Но уху стало вдруг обидно. Если тебя все время видно, так значит ты главнее всех. Тебя поднимут ведь на смех. Суешься, сам куда не просит. А если кто-то что-то спросит, так сразу шмыгать и сопеть. Ушам в ответ за рот. Да что ты, все наоборот. Меня важнее не бывает. Ведь рот жует, кафтает, а если надо, запоет. так кто из вас меня поймет? Тут и желудок говорит. Меня от вас уже тошнит. Вы заблуждаетесь все вместе. Рот первый, слишком много чести. Я в организме все главнее. Кормлю я вас, как мать детей. Я постоянно все жую, жую. И дайте молочку мою. Ты трудишься? Вот ну, ты даешь. Ты всего-навсего жуешь. А я Что я скажу? Вот-вот закончили лентяй. То-то, то все -то, то ему давай. То шоколадку, то компот. А кто все это принесет? Рука все делает вокруг, а без меня вы как без рук. А про меня опять забыли? Да ну тебя! Иди в свои две дырочки сопи. уйду и не вернусь. <связь> я с тобой объединюсь, партийный создадим союз. Мы вместе. Ухо, горло, нос, пусть принимает нас всерьез. И среди этих разговоров, сомнений, криков, громких споров, раздался сердце тихий стук, как будто бой часов. Тук-тук. А ну-ка, хватит драться, нельзя мне волноваться. Возьму и перестану биться. Могу совсем остановиться. Так что важнее в теле я. Не стоит ссориться, друзья. Смотри, какая цаца. Нельзя и волноваться. Ах так, пенять на себя. Работать прекращаю я. Мораль всей басни такова. Если в проблеме голова, руке с ногой, увы, нельзя без головы. И если скажет ухо вдруг, что тело это только слух, не избежать вопроса, как тело жить без носа. В единстве только мы сильны, а значит вместе жить должны, не ссорясь и ругаясь, а Богу поклоняясь.